Намасте! Дорогие киевляне, скоро я приеду в ваш город, в нашу столицу, и проведу там два прекрасных дня и разведу вместе с вами множество хороших вещей. Конечно же, 14 сентября я жду вас ко мне на встречу, которая будет называться «Тантра и медитация». Это встреча, на которой я расскажу, что значит тантра, отвечу на все ваши вопросы. Мы будем говорить о духовности, о смысле жизни, естественно, о здоровье. И во второй части этой встречи мы проведем вместе с вами тантрическую медитацию. Все, кто хотят прикоснуться к этому, приходите. Записываться можно и покупать билеты на эту встречу по ссылке, которая будет под этим видео. На следующий день, 15 сентября, я приглашаю вас прийти на ритуал тантрической пуджи с Агнихотрой. Этот ритуал я специально делаю для вас. Все, у кого есть определенные желания, потребности, возможно, кому-то требуется исцеление или еще какое-то решение проблем, на этой тантрической пудже мы будем делать специальный ритуал, которым заключено будет заклинание, персонально составленное на санскрите для каждого из вас. Я жду вас 14 сентября на общую встречу с лекцией и медитацией, и 15 сентября все, кто хотят, но там количество ограничено, кто успеет записаться на тантрическую функцию с Агниходрой. Дорогие друзья, сейчас в интернете очень много информации о том, что такое тантра, что такое мантра, что такое медитация. И я столкнулась с тем, что многие люди до конца не понимают сути, до конца не понимают смысла и принимают за медитацию совершенно другие вещи. Например, визуализации, аффирмации, даже некоторые принимают за это сон или йогу. Поэтому давайте разберемся, что же такое медитация, как она описана в Шивасутрах, как она описана в такой книге, как Виджиняна Хайрава Тантра. Я вам расскажу, что говорил по этому поводу Великий философ тантры Абхинова Гупта. Мы поговорим об истоках тантры и каким образом она сейчас применима в современном мире, какими своими гранями она сверкает до сих пор как алмаз и способна изменить вас, изменить вашу жизнь и сделать вас счастливыми. И, как тантра говорит, она ведет людей к наслаждению и освобождению. Желаю вам счастья, успеха, всего доброго и до встречи в Киеве. Намасте.